Давайте, любименький расклад. Стучит, грючит, на порог ступает. Что вам стучит, милые мои? Стучит поездка вам, понимаете? И разборки какие-то стучат вам. И стучит любовь. Вот. Грючит вас ожидаемость какая-то по работе, возможно. Вы ждете какие-то изменения по работе, и о вас очень много говорят как бы по работе. Стучит, грючит. На порог вступает вам семейное счастье. Вот. Ну, какие-то переживания, понимаете, кто-то проник в вашу семью и вам стучит, грючит, на порог вступает, ну, зло какое-то есть, да. Двери открывает вам удача, удача двери открывает, любовное предложение и семейное счастье. Стучит, грючит, на порог вступает. Двери открывает, что было у вас? Были заморочки с деньгами, была прошлая любовь и скандалы. Что будет у вас? Будет у вас что? Ограниченность денежек, потому что вы хотите деньги от мужчинки, и он вам будет их ограничивать. Высшие силы что вам говорят? Не боритесь, не деритесь, деньги придут.